Друзья, всем привет! За моей спиной находится ванная комната. Ванная комната 1,70 на 2,05 м. Смотрите, как это было и как это стало. Сейчас все по порядку. С пеноблока были выложены стены. Были сделаны углы по 90 градусов, чтобы ванна стала именно в размер 1,70 м. Стены и плитка были подогнаны под ванную. Вот такой смеситель. Такая тумбочка. В общем, вот, вытяжка. Прикольный стильный унитаз, безободковый, с микролифтом. Это не реклама. Вот. Здесь спрятаны были счетчики и фильтры грубой очистки и водные краны, горячая, холодная. Вот. В общем, здесь будет установлена стиральная машинка, экран, и будут натягиваться потолки. Потолки — это совсем другая история. В общем, такая стильная плитка, спокойный цвет. Очень классно, круто получилось. Хороший вкус у заказчиков. Все, друзья, всем до встречи. Пока.